Рада всех приветствовать. Здравствуйте. Весна уже совсем рядышком, а это значит, что пора заняться цветочными горшками. Обычно такой грязной работой я занимаюсь на улице, когда уже тепло, но так хочется прихода весны, что не стану дожидаться тепла и займусь этим дома. Переделывать и перекрашивать сегодня буду несколько горшков, один из которых вот этот 12-литровый потрескавшийся, сломанный, старый, страшный горшок, который я, честно говоря, уже выбросила. Складывала в него всякий хлам, чтобы при заполнении выбросить, но в последний момент передумала и решила дать ему вторую жизнь. Это бетонный горшок, несколько лет назад делала, и тоже несколько лет назад делала и вам показывала кашпо из цемента и размоченной бумаги. И до сих пор они выглядят замечательно, даже краска нигде не откололась, поэтому сегодня буду использовать именно такую смесь. Бумагу можно использовать абсолютно любую. Это и газеты, и рекламные листовки, и черновики. Даже подойдут яичные лотки. Я буду использовать картонную гофрированную упаковку. Измельченные кусочки заливаю на несколько минут горячей водой. Помогать мне сегодня будет малышка, которая очень уютно устроилась на сохнущем чехле от матраса. Спит, наверное, и думает: вот бы мне такую кроватку насовсем. Для того, чтобы смеси было на чем держаться, сделаю каркас, основание из серпянки. Можно было использовать также проволоку. В измельченную бумажную смесь добавляю цемент или плиточный клей и песок. Из расчета 2 части бумажной смеси и по 1 части песка и цемента. Перемешиваю, смотрю на состояние и при необходимости добавляю еще в равных частях цемент и песок. У меня получилось, видимо, чуть больше бумажной смеси, чем 2 стаканчика, поэтому пришлось еще добавить по полстакана цемента и песка. Еще раз хорошо перемешиваю, и смесь готова. Заполняю эту смесью пространство под бортиком. Из оставшейся смеси сделаю поддон для этого же горшка. В качестве каркаса, в качестве основы буду использовать тоже серпянку. Для приготовления смеси для лепки буду использовать тот же гофрокартон. Взяла 50 граммов, измельчаю, также заливаю горячей водой. Так же, как и в первом случае, разбухшую бумагу измельчаю блендером, но в этот раз ее нужно отжать. Отцеживаю ложкой через сито. В итоге у меня получилось около 300 граммов смеси. Добавляю 3 столовых ложки, это примерно 50 граммов клея ПВА, полный стаканчик 200 мл ржаной муки и такой же стаканчик сухой строительной финишной гипсовой шпатлевки.
3 столовых ложки средства для мытья посуды, либо жидкого мыла, и 2-3 столовых ложки масла. Масло я использовала вазелиновое. Замешиваю тесто, оно должно получиться пластичным, но в то же время не очень жидким. Мое получилось жидковатым, поэтому добавляю еще стаканчик ржаной муки. Оставила смесь на часок в холодильнике в пленке. Добавляю еще немножко масла. Еще раз вымешиваю и проверяю, что у меня получилось. Если все устраивает, часть смеси оставляю для использования сейчас. Остальное плотно заворачиваю в пакет и убираю в холодильник на хранение. Сколько времени хранится, точно не скажу, но пару недель точно. Для удобства использования молд силиконовый предварительно смазываю маслом. У меня вазелиновое, но использовать можно абсолютно любое масло, какое у вас есть. Делаю столько фигурок, сколько моей душе угодно, и приклеиваю их прям свежими, не застывшими, при помощи клея ПВА. Наношу его тонким слоем. Еще я сделала вот такую лепешку. Это заплатка на то место, где трещинка на горшке. Уж не знаю, что я хотела изобразить, но в тот момент моя фантазия большего мне не выдала. А придумать можно было много интересного. Например, кусочек грубой кожи, или кусок бересты, или даже выкованная вручную металлическая накладка. Может быть, даже какой-то медальон. Но уже теперь ладно, как есть, так есть. После высыхания обрезаю все лишнее, зачищаю горшок и готовой фасадной шпатлевкой заделываю остатки трещин. Этой же шпатлевкой грубой кистью наношу несколько грубых мазков, штрихов, которые будут проступать даже из-под слоя краски. И решила сегодня задействовать молд, который купила миллион лет назад и который лежал у меня без дела, даже не знаю, для чего был куплен. Причем я даже не понимала, что значит этот рисунок. Сегодня при ближайшем рассмотрении поняла, что это, возможно, какая-то вязаная полоска получается. Ну что ж, сделаю такие бортики дополнительные для поддона. Из пластиковой литровой банки сделаю еще один горшочек подобный в пару к большому. Пластик предварительно зашкурю, чтобы он стал шершавым, и грубой кистью нанесу фасадную шпатлевку. Не дожидаясь высыхания шпатлевки, а сохнет она, кстати, очень быстро, буквально считанные минуты, наношу декоративные элементы. Этой же массой заполняю пространство под бортиком и заглаживаю ее кверху. Наношу еще слой шпатлевки, не дожидаясь, пока масса высохнет. На декоративные элементы не наношу, только на бортик и на саму баночку. Горшки оставляю на просушку. Смеси с бумажной массой застывают дольше, чем обычные, поэтому нужно убедиться в том, что они хорошо застыли, прежде чем приступать к финишной окончательной отделке. А пока перекрашу пару пластиковых горшочков. Они не старые, не сломанные, но и не новые, уже были в употреблении. Просто захотелось их обновить. Горшочки шершавые, пластик шершавый, поэтому не стала ничем его обрабатывать, просто хорошенько их отмыла. Наношу краску, посмотрите, какой красивый цвет получился у меня. Колеровала я ее для перекраски стула. Очень красивый и необычный. Вроде и коричневый, а вроде и с фиолетовым. Не знаю, передает ли камера его цвет, но он изумительный. Это акриловая эмаль для дерева, полуглянцевая. Что я только ей не красила. Замечательные сейчас краски, я от них просто в восторге. Не пахнут, сохнут быстро, не текут, укрывают хорошо. Иногда достаточно даже одного слоя. Впервые покупала для перекраски шкафа и впоследствии чего только не перекрашивала ими. Держится хорошо.
за исключением очень гладких поверхностей. Единственное, что полную прочность краска приобретает примерно на 7-й, на 10-й день. В первые дни ее легко поцарапать, нужно беречь от механического воздействия. После полного высыхания с усилием дергаю все декоративные элементы для того, чтобы убедиться, что они приклеились. Которые отвалились, приклеиваю любым монтажным клеем. ПВА тут уже не подходит, потому что он слишком жидкий для таких целей. Некрасивые наплывы и трещинки на бортиках поддона заделаю фасадной шпатлевкой. Мне нравится, что она высыхает очень быстро и после застывания не трескается. Для окраски готовых кашпо буду использовать фасадную краску акриловую. Она для этих целей подходит как нельзя лучше, потому что защищает изделие от атмосферных явлений. Колерую краску, хочу получить натуральный цвет бежевый, вот примерно как поддончик. Два разных производителя выпускают кофейный колер, абсолютно не похожие друг на друга. Изделие из бумажно-цементной смеси обязательно нужно покрывать какой-то пропиткой, защитой. Можно использовать гидроизоляцию покупную, если у вас, например, осталась такая от строительства или ремонта. Или можно сделать смесь из клея ПВА, воды. Примерно в равных количествах делаю жидкий клей ПВА. И добавляю туда цемент, чтобы получить смесь, ну, примерно как жидкая сметана. Покрываю изделие полностью в 1 или в 2 слоя. Те зеленые горшки, которые я вам вначале показывала и про которые у меня есть ролик, возможно, и служат так долго не благодаря самому составу, а благодаря именно этой защите. Добавляю в краску еще капельку черного колера, хорошо перемешиваю и наконец-то приступаю к самой любимой части, к окрашиванию. И, кстати, нужно помнить, что при высыхании акриловые краски становятся темнее. Первый слой краски оставляю на просушку, а эти горшочки уже высохли. Красила я их в 2 слоя, и можно теперь их уже занять новенькими, хорошенькими, вот такими маленькими растенийцами. Акриловые краски сохнут очень быстро, на высыхание первого слоя уходит не более часа. Наношу второй слой. Поддончик пока покрываю только первым слоем краски. И раз уж у меня началась такая малярная история, да и краски такие замечательные, покрашу-ка я еще и вот этот горшок. Прям так, как есть, с растением. Горшки эти покупала лет 9 назад, тогда же, соответственно, и красила. Но краска это самая дешевая, не акриловая, рублей 50 стоила литровая банка. Довольно долго они прослужили, учитывая, что живут большую часть года эти горшки на открытом воздухе. Горшочек опять сделаю двуцветным. Низ будет голубовато-бирюзовато-нежный, светлый. Для верхней части использую остатки коричневой краски.
которой осталось совсем мало, поэтому я туда добавлю плюшку голубой, разбавлю, и получится опять что-то интересное. Я бы сказала, цвет получился сливово-кофейный. Поддончик тоже крашу этой краской, поддончик пластиковый. И этой же краской покрываю декоративные элементы уже высохших горшочков. Сначала покрываю, затем снимаю влажной тканью излишки. Таким образом, темная окраска остается только в углублениях, а с выступающей поверхности она стирается. Такой прием мы с вами уже использовали, когда делали горшки уличные из облегченного бетона. Ссылку на ролик оставлю в описании, и здесь смотрите подсказочку. То же самое намеревалась проделать и с большим горшком, но заметила, что такая густая краска очень плохо наносится в углубление, очень сложно ее втереть, поэтому решила краску разбавить водичкой и наносить ее вот в таком жидком виде. Процесс пошел гораздо веселее, и результат мне понравился даже больше. А на следующее утро случилась весна. И уже не хочется сидеть дома, перемещаюсь во двор со своими горшками на солнышко, на свежий воздух. Красота! Вот как не заладилось у меня с самого начала с этой заплаткой, так дальше идет. Ну да ладно. Покрываю горшки полностью акриловым матовым лаком. Мой закончился, а в продаже нашла только такой. Но он, во-первых, дорогой, а во-вторых, не такой уж и матовый, как оказалось. Ну, надеюсь, что хотя бы служить будет хорошо. И, кстати, горшки, покрашенные фасадной краской, лаком можно и не покрывать. Достаточно защитных свойств самой краски. Как быстро и стремительно все происходит весной. Еще вчера было холодно, и чуть выглянуло солнышко, сразу все везде попросыпалось. Не буду терять времени, и пока сохнет слой лака, обрежу куст бузины черной. Подробнее об обрезке уже показывала, ссылочку на ролик оставлю в описании. Под буйной засохшей шевелюрой котовника молодых росточков и не видно, но они есть.
значит срочно нужна стрижка. Уже через неделю это будет сделать довольно проблематично, не повредив молодых побегов. За эти полчаса, пока я занималась растениями, лак полностью высох. Кстати, заплатку, когда я покрывала лаком, тоже умудрилась размазать краску. Видимо, впоследствии мне придется ее вообще убрать, чтобы она не мозолила мне глаза. И захотелось мне золото добавить. Уж не знаю, возможно, я только испортила этим все. Как-то оно здесь вроде не вяжется. Наношу тонкие штрихи в места углублений. Как будто полностью эти штучки были позолоченными, но позолота стерлась со временем. Незамедлительно заселяю обновленные горшочки растениями. А с вами на сегодня прощаюсь. Всем отличного настроения, всего наилучшего, здоровья. До новых встреч!